У бійців достатньо касок і бронежилетів, але катастрофічно не вистачає тепловізорів. Сповіщають волонтери із зони. Ато також велика проблема на передовій відсутність координованого інформування військових і їхніх родин. Тому потрібно створювати національний волонтерський штаб. З таким закликом волонтери вже звернулися до прем'єра Яценюка і нагадали, це одна з вимог. ООН. Основна функція такого об'єднання буде полегшення процесу евакуації потерпілих. чтобы на уровне государства был какой-то один телефон, по которому могут позвонить и по которому вам скажут, куда вам идти на эвакуацию, куда вам звонить, если у вас кто-то попал в плен или погиб, или был ранен. То есть вот это вот все, потому что люди очень часто, они просто банально не знают, что им делать. Вот. Это очень тяжело отказывать убитой горе матери, которая ищет своего сына и говорить, извините, мы только покупаем тепловизор, мы вам не можем помочь требуем от нашей власти создать э, некую рабочую группу, которую мы готовы дать представителя, который будет координатором по э, работе этой группы, которая бы начала работу по восстановлению системы, то, что называлось раньше в Советском Союзе гражданской обороны, а именно оповещение, координации, эвакуации и прочее. Мы обращаемся к примеру...